Привет всем! У нас такая погода. Изморозь какая-то, знаете, туман страшный и какая-то изморозь. Прям чувствуется. Мы приехали на работу. Сейчас отдыхать буду. Несу ноутбук, сейчас видосик загружу. Ой, ну прям изморозь капает, пипец. Грязь, вы знаете, сахарская. И туманище, страсть. Сейчас мы тут вольту дадим, прокружимся. Да, сегодня, наверное, погодка не очень для парикмахерской, скажем так. Ой, ну ладно, что делать. Нарядили дом. Смотрите, видите, какой туман там? Туман, туманище. Ни хрена не видно. Видите, и так везде. Вот какой. Обалдеть. Здешние люди говорят, что это к жаре. Все мокро. Но это от того, что туман такой. А не дождик идет. Ладно, пойду работать. У меня там белье висит, наверное, все влажное. И на крыше висит дома. Везде висит. И будет высыхать, пока туман не уйдет. Сижу, сейчас загружаю видео. Иду такая, подхожу к... Ну, вернее, уже не подхожу, но вижу, около двери стоит какая-то женщина. Ну, не какая-то, я ее знаю, она постоянно моя клиентка, француженка. По-испански не бе-не-ме. Но она так посмотрела, она меня не видела. И пошла уже. Я такая, куда? Говорю, сеньора. Она такая, я говорю, будет ко мне? Она такая, да. Я говорю, назад. Подстригла ее, в общем. Сижу, загружаю. У меня интернет, конечно, на работе. Это пипец. Смотрите, всего 3%. У меня бы дома уже он загрузился давным-давно. Да. Короче, если не загрузится таким темпом, то я домой быстренько съезжу после работы. Загружу. И потом еще домой поеду, потому что это... У меня интернет на работе. Зачем он мне хороший нужен? Он мне не нужен хороший, поэтому... Поэтому вот так видосики загружать здесь очень-очень долго. Ну ладно, что делать, пускай грузится. Мясо не просит, и ладно. Буду дальше работать. Там мне еще волос надо пойти подмести. Смотрите, 14% всего. Придется ехать домой загружать. Здесь ни хрена ничего не загружается. Скоро же батарейка сядет, а мне уже домой надо ехать. Поэтому нифига ничего не получится. Ну да ладно. Дома, значит, загружу. Но уже, наверное, так, как вчера после обеда. Потому что сейчас поеду кушать, готовить. Пока туда, пока сюда. Так время пройдет. Да, я думала, у меня побыстрее тут интернет. Но нет. Я уже дома. Готовлю кушать. Готовлю себе сосиски. Вот такие. Это куриные. Видео есть на моем канале, так что заходите и пользуйтесь. Очень вкусные, кстати, сосиски получаются. Есть я их буду с кино. Вчера покупала. Ой, блин, а микроволновку я не привезла. Придется на сковородке разогревать. Без микроволновки плохо. Разогрею на сковородке, ладно. Вот. И, наверное, огурчик себе порежу. Ой, а у меня еще вот это же есть. Я вчера купила. Надо ее... Хамон у меня там. Короче, жратвы до хера. Огурец не целый возьму. Вот. А мужу картошку. Потому что у меня такую хиромантию не ест. То бишь вот это кино. Я ему картошку поджарю. И пускай ест кино. Он скажет, это что? Who is who? Вот, и будем кушать, да, Чарли? Купила сейчас в китайский, заехала вот такие эти крючки. Знаете, что я на них хочу повесить? Куда же я эту бабу делаю? А вот она. У меня вот такая женщина есть. Женщина не танцует. Мне Вика, подруга, делала.
Сюда повешу ее. Это для пакетов. Я ее вчера постирала. Вот сюда в юбку в пакеты складываются. Просто не хочу вешать, там написано 12 часов надо. А я вам сейчас вот так покажу. Вот так оно вешается. Такие продаются тоже. И вот туда пакеты складываешь. И потом, когда тебе надо, достаешь. А сюда я складываю маленькие пакеты. Вот, допустим, один есть. Вот так. Раз, пакетик. А сюда большие. И очень удобно, кстати. Вот как она у меня ловко висит. Ладно, буду кушать, готовить. А вторую тоже такая в две покупала. Ой, в этом наборе было. Это я на это. В ванную комнату для моей этой. Вот этой. Сюда повешу. Вот так. Так что вот так полежим, отдохнем, а потом пойдем дела делать. Да. Приехала в Аки поменять там одна штука нам не понадобилась. Она раз не понадобилась, запечатана, я ее отвезла в Аки обратно. Кстати, 5 евро стоило, что мне лишнее, что ли. Я уже так и 2 детали поменяла. А на это взамен купила у нас шкаф, не шкаф, а этот, как его, выдвигается, который в шкафу штука такая, которая выдвигается. Стеллаж, наверное. Там штуки такие сломанные, с колесиками. Вот поменяла на них. Сейчас пойду в китайский за шлангом, чтобы террасу наконец-то помыть. И все это, чтобы не тащилось у меня по всей квартире. Ну и самой освежиться. Шлангом-то классно так полить себя. А тут вот шли мимо. И вот такой вот, как парк, что ли, да, или что это, не знаю. Такая зеленая зона. Пускай Чарли погуляет. А то на жаре-то ему. Я его везде стаскаю. В Аке можно с собаками. Так как еды там нету. В китайский тоже можно. Правда, я его на руках таскаю, потому что вся в волосах. Если захочешь с собакой, то только на руках. Да, Чарли? Что ты? Иди туда, на травку. Иди на травку. А еще мне пакетики надо купить для него, для какашек. Пакетики закончились. Иди на травку. Не хочешь? У нас там за углом очень большой спортивный комплекс. А, не за углом, вот он. Называется. Там все дела, спортом занимаются, все деловые. Бассейны. Ну, для меня, во-первых, далеко, во-вторых, дорого, в-третьих, неохота. Я не люблю спортзалы, не люблю все эти, знаете, тренажеры. Стоишь бессмысленно. Особенно я не понимаю беговую дорожку. Блин, выходи вон и бегай. А что за интерес вот мне? Нет, я понимаю, я уже, знаю, 100 раз уже об этом говорила, что если, допустим, город, негде бегать, то ладно. А у нас-то раздолье вон. И что стоять на одном месте, тыры-пыры? Нет, я такое не люблю. Так, ты вообще по зеленой дорожке должен был бегать, а не по подъезду. Вот тебе, пожалуйста, бегай, он там не хочет. Да пошли нафиг. Китайский, потом заедем домой в квартиру, загружу наконец-то влог. И все, кое-что заберу, поеду домой, потом вечерком надо сходить в банк. Ой, я уже не знаю, что и куда платить, что заплатить, я уже голова кругом. Что платить, кому платить, уже вся я запуталась, надо просто сесть и собраться с мыслями. А то что-то плачу, потом хожу, узнаю, что плачу, кому плачу. Фактуры не пойму, половина там, половина тут. Когда же уже все нормализуется. И будет все как всегда. Хотела и вот Алькамп у нас там, Аки рядом. Хотела машину внизу поставить. Нету мест, представляете? Чтобы не нагревалась машина. А наверху, ну, пришлось, ну, у Аки там вот поставить. Ну да ладно. Все, пошли в китайский. Пошли в китайский. Уже приехала домой, знаете, что, смеюсь. Телефон искала и не могла найти. А сейчас у меня Таня, когда мне шлет сообщение по WhatsApp, он у меня чихает вот так. И я такая иду. Телефон надо сейчас посмотреть. Знаете, я все равно мысль такая, то ли дома, а то ли потеряла. И тут такая из сумки. Думаю,
Телефон пучает, значит он в сумке. Сумка, смотрите, мизиперпельная. И я тут ни хрена ничего не нахожу. Это вот для компьютера брала. Это вот лови сон. Сны ловить, в общем, над кроватью вешается. Ой, я же еще картину свою привезла. Ой, не смотрите на бардак, я опять стираю белье. Смотрите, вот так это будет. Ну, я вам потом рум-тур сделаю, как это по-модному выговаривается. А пока ничего не буду показывать, потому что это бред. Я хотела что-то сказать. Где телефон-то? Я лови. Так, это не то. Тут везде монетки, монетки. О, вот он. О, а я думала, что он у меня заряжается. Ладно, пойду я выгружать из машины. Я там всего до всего, как всегда. Так, дверь опять открыта. Привезла, вот, и там еще тележечка. Привезла свою. А донde vas? А донde va? Чемодан с одеждой. И сейчас и гулять пойдем. Мама, лакаешь, да? Сейчас пить, попью, пить хочу. И тут у меня бардак, надо посуду мыть. О, у меня чай есть, заварен. Без кофеина. И не сладкий. Нормально. Ладно, будем работать. Как вы могли бы заметить, мы пришли в парк. Чарли тут не нарадуется на травке, не наползается никак. Он как увидел, давай ко мне прям радоваться. Ой, как же тут хорошо, прохладненько. Прям это, народу мало, все на пляже. Да, Чарли? Что ты там унюхал? Как всегда устала, как собака. Ну да ладно. Отдохнем. Сейчас все разгрузим, перегрузим и будем отдыхать. Интернет бы дали, а так все равно. А завтра, кстати, я без машины остаюсь. Так что вот завтра и буду отдыхать. Потому что муж туда поедет в Гранаду, а в его машине нет кондиционера, поэтому после обеда я буду одна, совсем одна. И буду отдыхать. Ой, блин, а как же я буду отдыхать? Мне же нужно будет видосик загрузить. Пешкарусом тогда схожу. Ну да. Блин, когда же мне этот интернет дурацкий дадут? Я на лосе, я на лосе, я... Знаете, что охота? В какой-нибудь бассейн сходить и искупнуться. Например, вот в этот. Но тут такая грязюка. Тут никто не купается. Только рыбки, карасики, черепахи. Белые. Давай, нырни, Чарли, нырни. Тебе же нравится купаться? Обалдеть, как нравится. Мой Чарли не любит воду. Его купаться не... Ну, вернее, как я его купаю, редко-редко. И он хорошо, как говорится, дается, но вода ему не нравится. Ладно, сейчас кружочек сделаем и домой пойдем. Что купила в китайском? Вот такой шланг, горшок. У меня цветок там на работе уже это тоже корни пустил. И в ванну вот такую штуку, чтобы не мандыкнуться. Потому что там ужасно скользко. Прилеплю. Сейчас пойду шланг попробую. А завтра вам тогда покажу, что, почем и как. Я просто его попробую, ничего не буду делать, потому что устала. И все. Вот там у меня еще разбирать, смотрите, тележку. Вот эту целую. Тут что-то вообще, вроде нечего уже забирать, а все что-то есть. Ой, что тут? Всякие, видите, кухонные принадлежности. Чемодан. Вот тоже все. А вот эти штуки я купила для
Для чего? Для ящика, во, ящик. Вот ящик. Вот сюда вот эти штуки нужны. Она, видите, вот это погнулась. Вот, и вот купила. Не знаю, такие, не такие, может, ни хрена и не такие. Фиг его знает. Посмотрим. Ладно, пойду разбирать. Ой, девочки, сижу вот так и ничего не делаю. Минут 5. Ой, пришел моя скотина такая. Нагулялся он. Лежит там на диване, отдыхает. Я там флан поставила, он у меня делается на крыше. Попробовала, ну и все, ее нахрен вымыла. Там, конечно, пену эту надо мыть и мыть и мыть еще. Но мне прям так понравилось шлангом. Так прикольно. Конечно, он чуть-чуть коротковатый. 7,5 метра и короткий. Третья часть, наверное, не хватает. Ну так достает, где главное мне, где главное мыло. Хороший такой шланг за 7,50. 7,50 стоит. Он такой растягивается, стягивается. В китайском купила. Ой, я сейчас вот так вот села, девчонки там болтают. И я решила послушать, что они там говорят. И так устелась прям, вставать неохота. Я сегодня завтракала вот тут. Вон, видите, они все пишут на этом столике. Убрала все эти инструменты. Муж говорю, давай убирай. Он говорит, пока ничего не доделаем, ничего не буду убирать. Я говорю, ну ладно. У меня радио тут стоит. Утром сегодня русское радио включила, сидела, балдела. Интернета-то нету. Я завтракала. Обедала я где? И обедала я тут тоже. Чё это? У меня теперь излюбленные места есть. Вот так на балкончике сяду и сижу. Там вот чайки у нас сейчас летают. Сегодня с утра такой туман был. Ой, и все. Там мне надо сейчас постель застелить. Я же стирала постельное белье. Сейчас потеем сильно, поэтому пристирать приходится чуть ли не каждый день. Девчонки, Танька мне пишет. Вот, что еще там? Флан готовится. И посуду сейчас пойду мыть. Блин, еще не разобрала тележку. У меня еще картина. Картина с лошадьми, которая у нас в зале висела. Я ее тоже принесла. Она мне еле поместилась в машину. Ой, вообще, как я ее туда клала. Ой, Чарли под этой картиной сидел. Это умора вообще. Ой, кто там? Машина у меня, видите, прям внизу. Вот на моей машине, бибика моя. Так что вот так сидим, отдыхаем. Сейчас еще девчонок послушаю и пойду посуду помою. А сумку разбирать неохота, завтра разберу. Прям я... Ой, завтра отдыхать буду. Без машины все равно никуда не поеду. Все, друзья, села смотреть передачу. Моя мама готовит лучше, чем твоя. Не знаю, есть ли такая в ваших странах, нету. Вот, мне нравится. Прикольная такая, интересная. Чарли там с игрушкой своей. Он уже поспал, пока я там мыла и умывала. Ой, так и не разобрала я чемодан. Сил не хватает. Все, уже завтра разберу. Буду с вами прощаться до завтра. Всего вам самого хорошего, хороших вам дней отпуска. Сейчас сезон отпусков. Хорошо вам поваляться на море. Надеюсь, и я когда-нибудь туда доберусь. Так что до завтра и пока-пока.